Так по маркетингу. Самое интересное, самое вкусное. Здесь нет никаких обязательных квалификаций обязательных приглашений и никакой абонентской платы, то есть ничем проект не обязывает. Как хотите, так и работаете. Всего здесь 7 уровней, вот их вход. И сейчас немножко поподробнее по уровням. Смотрите, вы заходите в первую площадку, шаг 1, то есть каждый уровень делится на 2 шага. Вот вы зашли на 1 доллар, к вам заходит после вас 3 человека, неважно, если вы даже это не вы пригласили, просто любые 3 человека, которые в проект заходят, согласно маркетинга, вы закрываете свой стол если вы сейчас первые в очереди стоите, да, и деньги начисляются с каждого человека, то есть каждый человек, который заходит, не обязательно всех трех ждать. Первый человек зашел, вы получили 20 центов. Второй человек зашел, вы получили еще 20 центов. Третий человек зашел, вы получили еще 30 центов. Это уже все на вывод идет. То есть можно ставить, свободно заказывать. В итоге получается 70 центов за закрытие. Если это три ваши личники, лично приглашенные, то выходит ровно доллар. Потому что по 10 центов еще 10 процентов с каждого реферала. То есть, вы отбиваете свои вложенные да, свой вход здесь в проект. И после этого у вас переходит. У вас еще остаются деньги на автоматический переход на второй шаг первого уровня. То есть, понимаем, да, у вас скопилось 3 доллара так как три человека за вами по доллару зашли. Из них, если это ваш реферал, то доллар вы отбиваете свое, выводите и переходите во второй шаг за 2 доллара. Все это происходит в автоматическом режиме, здесь ничего подтверждать, нажимать не нужно. То есть зашли, купили какие нужно площадки и все, все остальное сделает за вас система. Здесь уже начинается поинтересней. Вот эти вот даже те же самые три человека, когда они тоже позакрываются, они переходят за вами и дают вам уже по пол доллара, то есть вложили вы всего один, к примеру, да, вывели его на второй площадке, уже по пол доллара с каждого, а с третьего аккаунта, который за вами зайдет, уже доллар, и того два на вывод. Что в итоге получается? В итоге у вас с этих двух шагов 3 доллара на вывод чистой прибыли. С каждого уровня 300% от вашего вклада вам капает на вывод. Это очень здорово. И помимо этого, на каждом уровне, по прохождению каждого уровня, формируется определенное количество технических аккаунтов. Вот он здесь прописан. То есть технический аккаунт, он не является кем-то, чем-то рефералом или еще что-то. Он просто как вспомогательный. Он идет в конец очереди и помогает двигать очередь. Это тоже очень хорошая фишка от админов. Здорово придумали на самом деле. И также получив свои 300%, вы переходите на второй уровень. Здесь все, ситуация похожая. То есть весь маркетинг я не буду вам рассказывать. Это вы прочитаете, зайдя в маркетинг. Да? Но здесь все повторяется. То есть с каждым шагом, с каждым уровнем суммы на вывод все больше и больше становится. И что самое главное, количество тех аккаунтов, которые при закрытии, постоянно растет. Здесь уже два тех аккаунта. Смотрите, на третьем уровне тоже суммы на вывод уже посерьезнее. Уже по 7 долларов на вывод три реферальные вознаграждения и на третьей площадке смотрите 15 технических аккаунтов встают в конец очереди продолжают вас выталкивать четвертый уровень вот 25 долларов да здесь вы зарабатываете в конце уже 75 то есть 25 долларов зарабатываете 75 я считаю довольно-таки неплохой доход в принципе легко может каждый выйти на такой доход а по закрытию всех 4, разумеется, там вы плюсуете уже сами, да, то есть получается там больше 100 долларов уже на вывод. И плюс 25 технических аккаунтов. И да, кстати, они немножечко, я вот неправильно сказал, они не в самый конец очереди встают. Эти технические аккаунты выталкивают именно тех людей, которые сейчас стоят на выплату. То есть вы стоите, вам еще остался один человек, вот кто-то там сверху закрылся, 25 технических аккаунтов, один из них прилетит вам, вам закроется ваш стол, вы перейдете дальше. Остальные тех аккаунты будут закрывать других людей. И далее с пятого уровня. Здесь уже такие серьезные цифры здесь 100 технических аккаунтов встает при закрытии пятого уровня. То есть всего лишь стоит кому-то одному там впереди самый админ там или кто после него идет закрыть пятый стол. Я думаю у них это быстро получится. 100 технических аккаунтов идут нам помогать всем. С шестого уровня 300 тех аккаунтов. И с седьмого 500 тех аккаунтов идут нам помогать. То есть понимаете, да, какие количества? То есть при закрытии одним всего лишь человеком всех семи уровней, если он пройдет, да, формируется, я считал, там 900 с лишним технических только аккаунтов. Аккаунтов. И все эти аккаунты идут строго на первый уровень, шаг 1. То есть они не где-то там падают, что вы их не увидите и не почувствуете. Они все-все-все до единого с любого уровня падают вот сюда. Выталкивать вот этих людей, которые, соответственно, будут с собой же выталкивать вот этих людей на втором уровне. Люди со второго уровня будут выталкивать третий уровень и так далее. То есть здесь движение будет вот такое зацикленное. Я, кстати, буду немножечко работать по своей стратегии. То есть, например, я закрываю какую-нибудь из площадок, получаю выплату. К примеру, вот эту первую, да, 3 доллара я получаю. Я один обязательно куплю вот такой аккаунт. Если я закрываю вот эту площадку, то либо такой же аккаунт, либо парочку вот таких. То есть чем больше денег капает, тем больше я буду докупать. Потому что эти мои купленные клоны, как я говорил, что их можно неограниченное количество покупать. Они потом со временем тоже выйдут на выплату и принесут мне еще больше денег. Если я, например, закрою четвертый уровень, 25, да, я получу 75 долларов. Я обязательно или 10 вот таких куплю, или 3-5 штук вот таких, или один вот такой. То есть вот такая стратегия, я думаю, приведет всех хорошей выплате. Если с прибыли будем докупать еще вот эти вот более дешевые площадки. Закрыл 75-ку. Там выход э, на вывод 225 долларов. То есть я могу парочку вот таких себе позволить по 25, парочку таких и штучки по 4, по 5 вот таких. То есть помимо технических аккаунтов мы можем своими же клонами еще помогать всей очереди. Если так, конечно, будут делать все. Я думаю, будут делать обязательно. Потому что они же не сгорают, в отличие от клонов, они не исчезают потом, когда отработают. Они вам все деньги будут приносить. Ну и также, разумеется, реферальная программа. 10 процентов вот вы представляете да вот заходит человек уже дошел до 75 долларов 10 процентов семь с половиной доллара с каждого человека вам будет капать поначалу то по, по 10 центов да если ваши рефералы будут идти на первой площадке только но когда они дойдут до более высоких площадок там с, с них капать будет реферальный уже гораздо больше с любого из него клона если даже один человек под вами стоит и он купит 10 клонов вы 10 раз будете с него рефералку получать 10 процентов это тоже очень мощная подспорье для приглашений поэтому Давайте все вместе приглашать, не, не лениться. Ну, также, да, здесь не обязывают никого приглашать. Это, в принципе, не обязательно. Но, так как это единая, общая, живая очередь, думаю, каждый уважающий себя человек, участник, да, то, то что это, ну, общее дело, одно общее дело делаем, хотя бы обязан не полениться и просто раз-два в день вот сюда вот э, пост делать со своей реферальной ссылкой, да, может быть. Некоторые говорят, итак, о выводах. Вчера я делал вывод из этого проекта. Давайте посмотрим сразу историю. И вот сумма вывода 177 долларов, почти 178. То есть проект платит исправно, и я точно знаю, что он будет очень-очень долго работать и платить. Давайте посмотрим мои финансы. Вот здесь все реферальные вознаграждения, мои закрытия мест, которые я покупал. Довольно-таки внушительный список. Реферальные вознаграждения вот закрываются мои площадки и сейчас до сих пор идут начисления постоянно, то есть проект движется в хорошем темпе. Я думаю, это надолго, вот такое движение хорошее не на один-два месяца. Если мы будем все работать, то он может работать и полгода и год. В таком же хорошем темпе ну конечно же для этого нам нужно всем вместе одинаково стараться вот мы видим 1124 1125 сейчас 1137 то есть периодически в час по несколько начислений идут соответственно какие-то люди двигаются закрывать свои площадки получают деньги выталкивая меня дальше на выплату и так далее их выталкивают те кто пришел попозже в общем, по цепочке все работает, и это радует. Я, разумеется, как и говорил, буду по своей стратегии работать. Я получил 180 долларов. Я уже вывел, поэтому я сейчас докуплю еще несколько площадок. Как раз у меня хватает купить одну за 10 долларов. Вот я встал вот сюда. Здесь будут становиться те люди, которые пришли после меня, либо мои рефералы либо тех аккаунтов, да, вы посмотрите прошлое видео, тех аккаунтов здесь море, просто море с каждого закрытого. Как выводить деньги, выводятся ли деньги с компании Every которая стартовала вчера, 24 февраля, ровно сутки назад. Вот 18 часов по московскому времени вчера начались регистрации, сейчас 18.09. То, что все работает, то, что все на автомате мы увидели, начисление видели. И вот мне на баланс было начислено 1280 за эти сутки. Я купила себе еще пакет за 1 доллар и за 3 доллара. И 880 сейчас попробую вывести. Итак, заходим в мои финансы 8.80. вывести вот перевод отправлен на рассмотрение администратору сейчас у нас 18 часов 10 минут посмотрим сколько времени займет итак сейчас 18 часов 29 минут еще на этой страничке хочу обратить внимание на такой момент история моих начисления и перечислений отражаются по секунду. Итак, я перешла в аккаунт Payer, обновила и э, оказалось, что деньги уже перечислены. Все работает, все хорошо, все нормально. Заходите, регистрируйтесь. Компания новая стартовала только вчера. Всем привет! Меня зовут Ирина Шкодрина. И я бы хотела вам рассказать сегодня об одном интересном проекте. Я вообще всегда работаю без вложений. В этот проект тоже можно зайти без вложений на рефералке, то есть на партнерке. Как только вы пригласите несколько человек, и они зайдут в проект на доллар, вам тоже капнет доллар, в кавычках, когда 20 центов, 30 центов, в конце концов вам капнет доллар, и можете зайти без вложений. Но я не считаю, что доллар это такая большая сумма, поэтому я, конечно же, зашла за, свой, за свои деньги и ради интереса просто решила пощекотать себе нервы, э, зашла на 1 доллар. Это было 24 февраля. Потом, конечно, начала приглашать рефералов и довольно-таки много людей пришло, человек на 30 зашло, проплатились, я начала покупать площадки и за доллар, и за три опять начали у меня идти выплаты. Поэтому я вывела сначала 8 долларов. Ну, да что буду голословить? Сейчас покажу вот мои финансы. Зашла я 24 февраля. Три дня уже проект работает. 24 февраля где-то я зашла. Так. Да. Купила вот за 1 доллар место. И тут реферальные начали закрываться места. Закрылось третье место. И начала я покупать вот еще одно место. Когда у меня насобиралась сумма 8 долларов, я ее вывела. Так, если я ее найду, сейчас покажу. Тут столько много уже транзакций. Вот, нашла. Вот, 8 долларов я уже вывела. Это я вывела прямо в этот же день, 24 числа. Потом еще я покупала место по доллару, чтобы двигать своих рефералов. Потихонечку-потихонечку насобирала. Еще вывела. Сколько я вывела? Еще 4 доллара. Запрос на вывод Perfect Money. 4 доллара еще вывела. То есть, видя доллар, я вывела уже 12 долларов. Потом я еще покупала места по 3 доллара, по доллару несколько раз. И опять у меня насобиралась сумма 5 долларов 50 центов. Я сейчас их тоже хочу вывести. Но я выведу 5 долларов. Как только у меня 10 центов капнет, я за доллар еще куплю место. Я просто нажимаю «Вывести». А, нет. Сначала я зайду в свой кошелек Perfect Money и покажу о том, что у меня почти все суммы по нулям на моих кошельках. Вот 8 центов у меня на основном, куда я буду выводить. 8 центов сейчас у нас пол третьего, ну, 14.33, 27 февраля. Я нажимаю «Вывести». Как только деньги поступят на кошелек, я продолжу снимать это видео. Перевод отправлен на рассмотрение администратору. 50 центов. Ставлю на паузу. Продолжаю снимать видео. Прошло 13 минут. И деньги поступили мне на баланс. 4 доллара 83 цента. 8 центов у меня было. Но от 5 долларов сняли, короче, небольшой процент. Проект платит. Это самое главное.